Главное наблюдать, как меня мотает по России матушки. Сейчас я нахожусь на ЖД вокзале, именно Сочи, не Адлер. Здесь была я последний раз, когда мне было лет, не знаю, 14 что ли, или 15, короче, подростком. Я помню, мы здесь ждали поезд, прям вот вокруг вот этого здания. В общем, да, интересненько меня так было местам России, матушки. По югам, по югам. Я поняла, зачем меня здесь, именно надо было здесь. Мне сейчас собираю обратно всю свою энергию, на самом деле. Все, что раскидала, когда была здесь, оставила. Сейчас обратно все собираю. Кто с нами, тот понимает. Кто нет, значит не надо. Ну, не суть. Короче, главное, что я понимаю.